Самый безопасный и эффектный вариант камина для любого пространства. Да, многие клиенты хотят себе очаг с визуалом огня, но немногие знают о таком полезном варианте камина для дома. Мое имя Евгения Донскова. Здесь все про комфортный ремонт без ссор и семейных драм. Подписывайся. Это паровой камин-увлажнитель, пламя которого подсвечено обычными галогеновыми лампами. Пожаробезопасен, не обжигает и увлажняет воздух в помещении. Не выделяет вредных примесей, продуктов горения, а после использования не оставляет копоти и золы. А еще его можно сразу подключать к водопроводу и забыть о дозаправке.